Видео из Торонто стало сегодня сетевым лидером по количеству просмотров. Это трансляция заседания городского совета Торонто, где царила атмосфера веселья и общей радости. Заседание завершилось импровизированным танцем под песню Боба Марли «Единственная любовь». Сольную партию блестяще исполнил скандально известный мэр Торонто Роб Форд. Горсовет на протяжении нескольких месяцев работал в осложненной обстановке. Проблемы начались после того, как в прессе появилась информация о том, что мэр курил крэк и злоупотреблял алкоголем. Впоследствии мэр неоднократно признавался в своих прегрешениях. Несмотря на столь сложную обстановку, Робу Форду удалось сохранить свой пост и популярность среди горожан. Что касается политической власти, то в последнее время мэр ее растерял. Городской совет лишил его права вето, и отныне он не может принимать важных решений без поддержки большинства членов городской администрации.